Был обычный день, ничем не примечательный. Я, как обычно, играл сначала в компьютер с 9 утра до 4 дня, а затем гулял допоздна. Часов 12, придя домой, поужинал своим любимым дошираком, сел посмотреть фильм, а уже где-то к 3 часам ночи я начал засыпать. Я взглянул на часы, было 3:30. Что ж, самое время вновь погрузиться в сон. Я закрыл глаза. Тишина в квартире стояла просто невероятная. Казалось, все звуки и шорохи потонули в этой тишине. Да и с улицы никаких признаков жизни не доносилось. Не мудрено, 3 час ночи ведь. И в этой самой тишине было очень неожиданно услышать дверной звонок в мою дверь. Черт возьми! От неожиданности я чуть не свалился с кровати. Квартира вновь погрузилась в тишину. Может, приснилось, подумалось мне. Кто будет подниматься ко мне на 7-й этаж в 3 часа ночи и звонить в дверь? Только мое биение сердца пришло в норму, как в дверь позвонили вновь. Теперь 2 раза. Вот тут мне в первый раз стало страшно. В ту ночь родители работали в ночную смену, а моя сестра была в лагере. Даже домашней животинки не было. И опять эта вязкая тишина. Но продлилась она совсем недолго, так как в дверь снова начали звонить. Неожиданно для самого себя я разозлился. Взрослый человек, а боюсь каких-то звонков в дверь, пускай и в 3 часа ночи. Я сполз с кровати и начал подбираться к двери. Звонков больше не было. Остановившись перед дверью, я прислушался. По ту сторону стояла мертвая тишина. Я спросил: «Кто там?» В ответ послышался приятный женский голос. Открой! Я, конечно же, предпринял не открывать, и в это же время ответил девушке: «Я вам не открою». И тут в дверь со страшной силой забарабанили. Мне хватило всей моей воли, чтобы не заорать от страха и неожиданности. Но черт возьми, я не слышал за дверью ни шороха, ни дыхания, ничего. Это при том, что в дверь колотили уже не переставая. Надо посмотреть в глазок, уговаривал я себя, надо просто посмотреть. Когда я все-таки решился посмотреть в дверной глазок, я обнадежил себя, что за дверью какая-то женщина чего-то от меня хочет. Но за дверью в подъезде стояла женщина, если можно так сказать. Существо, внешне напоминающее женщину, было настолько уродливо и страшно, что я прыгнул от двери и убежал на кухню. В 5 утра стуки прекратились, но заснуть я так и не смог. На кухне я провел 4 часа, попивая чай, думая об этом случае. А в 9 утра пришла мама с работы и спросила меня: «Сынок, что же ты сделал с передней деревянной дверью? Она аж треснула!»